This. Okay. Kada čia startas? Užgės tikriausiai. Sto. Pravai 5. 20, pravai 5. Lėvai 2. Трамплин, трамплин. 70, правый 6, длинный. 30. Левый 0. Лаймем. Преш Кагава. Ты ищунгай весь, мы без каких швеш влазявам. Герай. Помершоу. Ну и как тебе первый повачаем линк спортный? Ищунгай спортный режим. Я. Bet buvo įsijungęs. Jo, žiauriai slidu, ką aš žinau, bet neapsisuko.